Пятница! 15 худы стартап на стартап-шоу на м 1 и вы бачите эту красуню из звати лайка! И это Саня, и дальше у нас приложение для активации работы мозга. Как PlayStation святкует свое 23-ча. Зачем дети играют во взрослых, и как взрослым на этом можно заработать? Об этом говорим с нашим гостем. Гостем Владимиром Тарновским. Он прямо здесь и на студии. Тарновский Володимир, директор-концептолог и спил за основы Це місце, де діти можуть спробувати себе у різних професіях та посадах: від лікаря до мера. Володимир, доброго дня! Доброго дня! Як дожився до такого? Э, ну как? Говорит, как обычно, у всіх появляється якась мечта, І от появилась мечта построить город для дітей. Добре, нам поділись історією Взагалі, ось як ти народив концепцію едютейменту. Не, ну и концепция entontainment не моя. Не концепция entertainment уже лет 40-60, mm -hmm. когда на Западе вдруг почему-то догадались, что дети учиться не хотят. Вот mm -hmm. совершенно. И увидели, что через игру они учатся гораздо лучше. А в 94 году в Южной Америке построили первый город профессий, и он имел сногсшибательный успех. Mm -hmm. И сейчас по всему миру построено порядка 27 городов в Киеве, в том числе. Владимир, как давно Kids был открыт? Кизвил празднует у нас как раз год. Год! О, да. мы о, только -только -только -только. Круто! Вы уже почти ходите? Да, мы уже можем. Молодцы! Как скажи, украинские дети приняли всю эту активность? В детстве главная мечта ребенка какая была? Стать взрослым. Ну <свеч> так вот. Правильно, у нас вот как раз нет детей. У нас есть взрослые работники. Ага. Да, у нас мир перевернут с головы на ноги у нас дети работают, зарабатывают деньги, родители ущемлены в правах и А, <говорит> <говорит> сколько таких работничков у вас на месяц? А, на месяц у Маленьких, нас, шмакодявочных. Ну, у нас тысяч 15 проходит а, работников. Ничего Вау! себе! Ну, до речи, зараз будем прямовать до наших деточок на улицах. Ну, справ... по-справжнему, это доросли наши дети. И будем запитывать, кем они мечтали быть в детстве. Это телеканал Мудинский, будь ласка. Кем ты мечтаешь быть в детстве? Я? Актриса. Спортсменом мріяли бути пілотами. Космонавтом. Космонавтом. Літати на літаках. У які ігри грали у дитинстві. В медиків, наприклад. О, в крокодила. Поліціянтів. Поліціянтів, космонавтів. Грали в стрілялки. Ракети вдома строїла. Я ганявся за бандитами. <світ> Ви знаєте, що таке кіцвіл? Що от почув від вас тільки перше? Кіцвіл? А що це таке? <рес> ну, тут щось дитяче. Приємка дітей може якось так. Діти, діти, щось для дітей. Розважальний комплекс. Виявляється, усі мріяли бути космонавтами, бізнесменами і хочуть дійсно розвиватися з самого початку. І ось питання до вас. Скажіть, будь ласка, які професії найбільш зараз затребувані серед дітей? Саме востребована професія у нас це міліціонер. О, нічого собі! Да. А чому? А ну? Невже тому що можна віджимати багато бабла? Нет, у нас все справедливый город. У вас нет нас... коррупции среди детей? У нас детей? нет коррупции, у нас есть суд, у нас есть тюрьма. Да за коррупцию у нас можно угодить в тюрьму. Говорит, это настоящий <сваж> город. утопия у вас, я <сваж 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 <сказать> Нет, у нас настоящий честный город, полностью автономный, с денежной Дорослые, системой. Доросли, у детей, там нет коррупции, Взагали, все <сваж сваж> против <працює> непосудный суд. А милиция почему пользуется очень спросом? Потому что можно пойти и поймать настоящего преступника. Mm -hmm. вот. А это дети, которые не хотят играть за правилами? Ну, или... на самом деле это не дети, это наши сотрудники, которые э, спрятаны за нормальными лицами, а у людей, ну, у детей, у них настоящий фоторобот. Там вот надо определить, кто mm -hmm. вот этот преступник. Нужно искать этого да. человека. Как справляется? Справляются. И садят в тюрьмы. И садят в тюрьму. И суд а. тоже над преступниками И суд происходит. происходит. А бойцы взгляды, присутствуют в процессе? А, ну, а как я сказал, родители у нас ущемлены в правах. Соответственно, они могут находиться на территории города, но они не могут Связаны, работать. за нее так, и с Нет, они сидят на диванчиках, находятся в кафетерии и могут наблюдать, как их дети работают. Но здесь вот второй аспект, который есть, это не игра. Это на самом деле дютейминг, то есть образование через игру. Родители могут посмотреть что нравится их детям. Uh -huh. Нравится ли ему милиция, или может быть он на ферме провел все время, uh -huh. ухаживая за животными. Или он не выходил из больницы. Или он отправился делать соки. Слушай, а сколько у вас там отделений в секторах да, игровых? И как много профессий в каждом из секторов? У нас 27 учреждений. Mm -hmm. Mm -hmm. Да, и порядка 60 профессий. 60 -ти профессий. А да. Это по кимнатах человека. Да, это есть мальчик. каждая как бы, игровое, игровая комната, то есть помещение, в котором осваиваются э, различные профессии. Ну, вот как мы находимся в студии, здесь Тут есть... профессия, века, то МРТ. Точно. На самом деле, ну наша задача была построить пространство, абсолютно безопасное для детей. Соответственно, если это ферма, нельзя доить корову, потому что это вода будет облить ребенок. Если это будут какие-то продукты питания, то он, соответственно, гигиена. Это все, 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 все вещи, они предусмотрены. То есть это абсолютно безопасное для детей пространство, в котором они осваивают профессию. Если это, не знаю, пожарными они работают. Вот, то, соответственно, э, они садятся в машину, едут, тушат настоящий пожар. Mm -hmm. Какие профессии не используются попытом среди детей? Про это мы узнаем уже за 55 минут. А также мы поговорим про э, лучшие приложение за версией Apple э, для iPhone и iPad. И ну вообще... и, наконец, на чем зарабатывают у Kidsville. Все это за 55 минут. Смотрите клипы, слушайте музыку. И будет вам счастье.